Хотите подарить себе праздник, достойный легенды? Волшебница Беланна Свонзи со своим волшебным чемоданчиком и шеф-повар Эдвард Каллен создадут для вас особенное событие, полное красоты, глубины и волшебства. Карета времени, портал в мир сказки, пикник под открытым небом, мистические ритуалы, исполнение желаний, очищение, путешествие в места силы, профессиональная фото-видеосъемка. Мы воплотим вашу сказку. Просто свяжитесь с нами, и начнется магия.